отже, ви були вже давно у Харкові. Відвідували і які там настрої, власне? як ставляться, як місто ставиться до Євромайдану, Київського, от зараз Харківського? Ну, во-перше, я би хотів все-таки прилюдно поблагодарити видатючийся вклад активістів Харківського Євромайдану вообще в суспільну політичну жизнь України, потому що то, що вони делают, Это все-таки поступки героические. Я хотел бы лишний раз обратить внимание, чтобы все-таки украинская общественность обращала внимание не на клички э, там, мэра Харькова или губернатора, а на все-таки они бы поддерживали больше непосредственные инициативы снизу, Евромайдан инвестировали свои там эмоции, интеллект и ресурсы все-таки в Евромайдан, а не в то, чтобы а, оскорблять а, действующую власть. Она не. Второе, что хотел обратить внимание, а, тоже важно отметить в свете происходящего, что а, действия милиции в Харькове были абсолютно корректны и как минимум активно нейтральны. То есть они не были частью частью конфликта. А, это важно тоже отметить. И то, что мы видели разных людей, э, очень похожих на определение титушек да, в Харькове, это была большая действительно проблема, сложности с, действительно с физической безопасностью. Людей спортивные спортивной зоны. Да. да, но, но то, что вы показывали, да, так называемые антимайданы, это Майдан, простые. Да, да, да. Майдан в поддержку действующей власти. Это простые бюджетники, которых свели у которых нет никакой агрессии. Просто это часть часть их, там, скажем, мировосприятия, что рано или поздно тебя куда-то свозят. Да? Ну, тем не меньше, я дивився видео, кин там прислав э, Зура Баласанья, э, угу. э, але от, суть в тому, що. Кілька людей підійшло до ну з мітингу, я так розумію, на підтримку президента України до людей євромайданівців і сказали: навіщо нам тут потрібно ось цей форум, навіщо нам потрібно? нам потрібна ялинка, яка б стояла в центрі Харкова, яка дуже гарна, і нам не потрібно те, що відбувається зараз, Києві, Ми хочемо спокійно жити. Есть и такой, ну все-таки есть разные категории людей. Да, есть э, люди там, скажем, пассивные просто, потому что они дезориентированы, потому что политику не может подобрать действующую украинская там украинская оппозиция, не может подобрать э, те месседжи. Э, то, что будет интересно и понятно жителям таких там городов, как Харьков, да, и есть такие дезориентированные люди, есть действительно активные э, люди, которые там э, на основе там пропаганды, которую они постоянно получают по разным каналам, соответствующим образом мыслят и действуют. С этим, к этому нужно тоже отнестись с, с пониманием. Но нужно понимать, что агрессивных людей, таких действительно провокаторов, которых мы видели в Харькове, они взялись не с, не с, не с, так скажем, не с идейной группы людей, а с, это Профессиональные провокаторы, которые определенные группы, о которых, возможно, мы со временем более подробно узнаем, нанимали, и которые занимались, действительно, они как пираньи крутились вокруг Харьковского Евромайдана и пытались дискредитировать, устраивать провокации и угрожали физичес физическим там, воздействием на участников форума. Вчера в Харькове, в Кнегорнееве, была суточка. И для нас метро Дробут. Дропот, mm -hmm. не, не знаю, извините, не знаю, правильно, голос. Зняв для нас вирус виду, спастраждал. Мы mm -hmm. можем еще, посмотреть. Я Калатиев Олег, 11 января 2014 года, в качестве волонтера охранял мероприятие, связанное с форумом Евромайдана в Харькове. И где-то около 17 часов. На заседании группы, связанной с культурой, проходящей на улице Сумская, 3, в книжном магазине, в помещении книжного магазина, было совершено нападение. Нападение людьми, с которыми мы сталкивались в течение всего дня. Эти же люди нам, я подозреваю, что эти же пытались мешать с самого утра во время регистрации делегатов приезжающих, потом какая-то шпана штурмовала храм. Ну, шпана, условно говоря, это люди, в общем, были с газовыми баллончиками, с перечными баллончиками, скажем точнее, в спортивной форме, в легких куртках, просовках. То есть они управлялись со стороны, координировали все действия. Это было видно, что они, в общем, действовали по четкому плану. При штурму храма нам удалось отстоять, как бы сдержать, там где проходило основное заседание форума. А вот уже когда проходили работа по отделениям, то вот в центре города произошло такое вот событие. Где-то около 18 часов. В помещении этого магазина ворвалась группа, предполагаем, человек 15, наверное, уже вооруженных этими перечными баллонами, точно так же экипированных, спортивной подготовки. У нас нету. Уже эта людина потерпела вчера в в Харкове, где Відбулося один з засідань а в, в Євромайдану, і очевидно, що туди забігли люди спортивної зовнішності. Що взагалі відбувається? Хто ці люди? Чому вони забігають? Ну, чому все це відбувається на вашу думку? Нужна розуміти взагалі, харківську ситуацію, що на фоні цього, там, дійсно, пасівності. Горожан, которые которая вызвана э, дезориентацией, там в принципе в ситуации отсутствием понятного там контекста для них. Э, на, на этом фоне есть масса сил там настроенных про, там скажем. Э, пророссийские или как угодно это можно назвать, которые в принципе устраивают такие своего рода провокации. Там был, кстати, один из наших координаторов нашего движения, мы европейцы, который также пострадал, там использовали, распылили газ. И в принципе тут особого обсуждать нечего. Я хочу единственное там как-то по возможности поблагодарить волонтера, который действительно пострадал, такие люди на таких людях держится, в принципе, Украина. Поэтому тут важен, важен какой момент, что там 100, с небольшим, 100 людей, которые приехали на форум, они с, смогли настолько оживить город, настолько растормошить его, настолько для власти и для оппозиции это была такая неожиданность, что люди, абсолютно не представляющие, не имеющие там, политических, на данный момент там, больших амбиций в своей массе, они собираются в городе, чтобы обсудить, координировать свои действия. По результатам, насколько известно, не будет создано ни очередного такого общественного КПСС, это абсолютно горизонтальная структура, в которой все будут друг друга помогать делиться опытом, координировать свои действия. Я считаю, что еще раз хочу поблагодарить организаторов форума и отметить, что это было одно из самых, самых вообще там, знаковых. А насколько и... эффективна была работа, зъезд и форуме? В... Работа Харьков? была очень эффективная. То что, то, что Харьков был не случайно избран, это факт. То, что нужно выезжать дальше на восток и проводить подобные мероприятия там, в Донецке, в Луганске, в Северодонецке, где угодно, это, очень, это настолько очевидно. То есть что... уже плануется и в Донецк поиска, так? Uh, Чи це просто ваша это просто это, это, мнение, в принципе, в которое озвучивалось не раз в результате там, встречи там, участников Евромайдана. Что они имеют даты все эти выезды, форумы, до чего они мают привести, Чи... какая мета вообще? Во-первых, но ну это настолько очевидно, что даже как бы ну... сложно да, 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 надо во-первых. Э Действительно, те, кто приехал в Харьков, они почувствовали, насколько мы одна страна, и все вот эти сепаратистские разговоры, они зачастую просто плод буйного там воображения для людей, которые не выходят из Фейсбука. Да? Просто нужно друг к другу приезжать, вести диалог, налаживать связи и просто показывать своим примером, что действительно мы одна страна, и в которой есть активные граждане, которые, за которых не, там, которые не только есть бюджетники, которых бедных, несчастных выводят на эти антимайданы, так называемые. Ваших знакомых не выводили на такие митинги? Известки у вас такая информация, что бюджетники выводят, и кто выводит их? Ну, в принципе, я как человек, для которого Харьков родной город, все-таки, когда такие мероприятия проходят, есть там разнарядка, централизованная автобусами, автобусы, как правило, стоят там, вокруг площади, ждут где-то. Это не раз проводилось, в принципе, такое. Люди определенно настроены, они, как правило, спокойны. Для них это как первомайская демонстрация. Их вывезли, они там с транспарантами постояли и разъехали. А кто их вывозит, зазвучит? Звитки да. Ну, это как минимум с такого, скажем, с согласия негласно там, местной власти и Хочу обратить внимание, что чтобы мы не фокусировали наш гнев на местной власти, а фокусировали на конструктивной самоорганизации общества снизу. Мы очень много тратим времени, сил, энергии, ресурсов на то, чтобы, чтобы гнев и ненависть у нас к какой-то власти росла, вместо того, чтобы действительно заниматься построением нормального, такого здорового гражданского общества. Доважний момент. Отже, перший форум Євромайданів у Харкові ось, ухвалив резолюцію, можна і зачитати. Своєю метою вони назвали усунення від влади узурпаторів і недопущення узурпації влади в подальшому. Активісти з інших міст вже повертаються додому. Уже така мета. Ми повинні усунути узурпаторів від влади і не допустити узурпації. Узурпації влади надалі це означає, що є перелік узурпаторів. От президент, прем'єр-міністр, олігархічні клани і так далі. Але головне тут недопущення подальшої узурпації шляхом створення. Вони здається, дуже багато слов узурпації, створення цивільних механізмів, створення механізмів прямого народовладдя, реформи та розвитку. Місцевого самоврядування розповів модератор засідання Дмитро Капрано. Передає «Інтерфакс Но ну, все-таки господин Капранов, очень уважаемый писатель, но у него все-таки есть понятно там какой-то эмоциональный заряд. Я представляю движение, которое ну, старается все-таки быть более таким умеренным да, в оценках всего происходящего. Нужно понимать, что действительно проблема Украины это вот это такая олигархическая. Насколько шторм, а, шторм? А, вы поддерживаете это все Насколько реально от, мета усунуты а, в, вид там, президента, премьер-министра, олигархичный кланы. это настолько как бы, очевидно, опять же, это то, ради чего многие люди вышли. Они чувствуют, что действительно есть какая-то какая, -то, какая -то система, где есть там, кукловоды, да, и зачастую мы тоже понимаем, положа руку на сердце, что там, многие и там, если не большинство, там, оппозиция, это там, органическая часть этой системы. Мы поддерживаем сейчас э, как э, к нашему там инструменту демократии мы ведем диалог с ними мы желаем всем нам э, успехов но нужно понимать что э, есть действительно очень серьезная система которую нужно ломать и это болезненно будет и для гражданского общества а еще болезненнее будет для оппозиции поэтому наверное они даже потеряют больше чем гражданского вот индрик злышается ну приблизительно до президентских выборов І о, от, якщо навіть уявити, що в Україні стане новий президент, наскільки є гарантія, що все не залишиться таким самим, оскільки повноваження президента вони безмежні в нас, і хто б не прийшов, зрештою до влади є велика загроза того, що він перетвориться в такого ж самого президента. Ну, Ну, как, как правило, то, что сейчас люди... Конечно, такая гарантия никаких нету что это не произойдет. Мы должны понимать, что да, демократия это не результат, это процесс. Нельзя утром проснуться, вечером лечь, там, да, не в демократии, выйти на митинг, а утром проснуться в демократии, и все хорошо. Нет, это постоянный процесс. Естественно, нужно менять конституцию, нужно сбалансировать там ветви власти, нужно действительно видеть реальное представительство, а не людей, которые живут в коконе там, в политикуме, и людей, которые живут в коконе там, какого-то там с... такого сознания обывателя. Нужно, чтобы шел постоянный диалог, чтобы действительно это была единая система, где циркулирует нормальная кровь. Поэтому... З'явилося багато активистов, таких новых, и те, что были раньше, стали больше такие впевнені в себе. Завдяки Євромайдану. І, е, але навіть був створений новий новий рух «Майдан», mm -hmm. який зараз поширюється. Утім, цей рух Майдан він разом із опозиційними силами ну, от, створюється, що має е, на меті, начебто, досягти головної мети зміни влади. А, на вашу думку, это правильный шлях? Само таким чином можно здобути, поменять власть в Украине? В теории да, на практике мы видели, насколько это произошло непрозрачно, насколько активисты, которых включили в этот список, кроме оппозиции, да? насколько они были удивлены, узнав, что они являются там в президиуме или еще где-то. Но в нормальном обществе, в принципе, и такие вещи так не делаются. Есть определенный процесс, это диалог, там обсуждение, потом какой-то компромисс вокруг каких-то ценностей, да, вокруг которого образуют... У тем, если справді вважати це найкращим шляхом, які зробили активісти Євромайдану, створивши э, рух такий Майдан, а, чи можна Стверджувати чи говорити, що активісти справді будуть тиснути на політиків, які є там, чи навпаки політики з'їдять активістів, які більш досвідчені в справах і, ну тут вопрос: хто хто ж Да? організував? Если... политики включили туда как бы там задним числом или как угодно активистов, то естественно механизмов, скорее всего, они не продуманы, чтобы активисты давили или как-то отстаивали интересы там общественности. Если бы активисты что-то создали и пригласили туда или включили туда политиков, это было бы, наверное, другие совсем правила игры и другие принципы. Поэтому, естественно, рисков много, что это объединение превратится в такую очень... Э, ну, Систему не так скажем, м'яко. Дякую дуже. Дякую. У нас в гостях Сергій Кошман власне Дякую. кошман, координатор руху. Ми європейці. Дуже вдячний вам, що Дякую. ви прийшли до нас в гості.